Мы приехали на выезд, у нас нет мобильных телефонов, чтобы связаться с заявителем. За 4 смены я уже потратил 250 гривен со своего мобильного счета. На просьбу выделить нам мобильный телефон, пока что это рассматривают. Мы сейчас приехали, вот, тратим время на то, чтобы узнать, кто заявитель, пообщаться с ним, взять у него пояснение. То да, вы сейчас не можете найти того, кто, к сожалению, вызывал? 5 мая дембельнулся с армии, вернулся с армии. 7 мая уже написал заявление в полицию. Прошел от... трудный отбор, сейчас работаю в полиции. Держусь этим. Мои бабушек через дорогу переводим и помогаем вещи поднять наверх. То есть всякое бывает. Если попадаются ДТП, то ДТП занимают довольно большой объем времени и работы тоже. То есть на это уходит полтора-два часа, на оформление ДТП. Мне полностью нравится моя работа. Мне нравится, что люди нам доверяют, это очень приятно, что люди оценивают нашу работу. Есть пункт, в котором мы можем эвакуировать транспортные средства, но так как он, мы сейчас работаем еще по законам милиции, мы не можем этого делать. Здесь будет работать чаще наш патруль, потому что действительно, видите, сколько нарушителей. То есть мы укажем в конце смены полную... Пока полную. вы не можете эвакуировать, да? Ну, конечно, мы без наличия да. водителей. Да. А вот если вы, есть, если были бы водители, да. Да. А, да, машина разбита. И как его здесь переоборудовали, это было на наших глазах. Им, к примеру, здесь реставрировали. Давайте я закончу. Значит. Они здесь стоят, друг -друг, стоят и стоят. У нас с ними борются. Знаете, как Дон Кихот, ветряную имелись. Надо их присекать рублем. Рублем. есть, или гривны я хотел бы присекать? чтобы мы могли... Какого рука Вызывали мы здесь органы ну, местной власти с целью э, ликвидации здесь при парковке автомобилей. На мосту, который является исторической ценностью нашего города, не только города, даже, наверное, и в какой-то степени и достоянием всего человечества, потому что мост этот особый. Были ответы такие из ГАИ, что мы к этому не имеем отношения. Надо обращаться к лицам, которые здесь не опекают, а как бы осуществляют охрану вот этой территории, то есть социальных служб. Вы довольны качеством работы патрульной полиции? Ну, как сказать, все пока это носит характер такой формальности. Вот, а надо, чтобы у нас было видно какое-то действие. Потому что, как правило, под составлением всяких этих актов, этих объяснений, понимаете, все это ну, такая эта формальность. Ну, вот когда мы увидим, почувствуем, что действительно не будет машин, тогда будет виден результат.

Вот, По данному факту мы проинформируем наших командиров, начальников батальонов. Они уже будут вносить эту улицу, этот мост в квадрат патрулирования. Сюда, возможно, будет поставлен пешеходный патруль, который будет штрафовать водителей, которые паркуются на мосту.